Ребята, я иду такой по лесу и нахожу еще одну съедобную лисичку. Лисичка трубковидная. Вот так. Она похожа чем-то на настоящую, только настоящая желтого цвета. А это трубковидная. Видите, у них трубочки. Такие же, как и у желтой, только серого цвета и немного переплетены. Ножка плоская. Такая коричневая, желтоватая. В общем, съедобная лисичка. Сейчас будем ее брать.